Ну, вопрос обозначили и получили хотя бы надежду какую-то. Конечно. Это... Зарплату мы, ну, конечно, не получили, а ну, какие-то вопросы решает. Как вас зовут? Владимир Валерьевич. А и кем вы работаете? Электромонтером. Какая у вас зарплата? У меня зарплата 15 тысяч. А давно вы работаете в ТКС? А, с 2002 года С этого времени у вас такая зарплата? Не, ну как с этого времени, я начинал с 2000 То есть она как-то была Все-таки время другое было Она у всех была раньше 2000. Сейчас не у всех 5000 Как На митинг говорили об условиях работы На самом деле они такие тяжелые? Вот конкретно на вашем участке, на вашем месте условия, работы? конечно, да, очень тяжелые ну вот с какими трудностями вы конкретно сталкиваетесь? Ну, у нас, допустим, очень нет. старый грузоподъемный механизм, потом лестницы ржавые, то есть надо все менять. Очень старое оборудование, то есть надо его ремонтировать. Ну, то есть труб нету, нету никаких запчастей, нет ключей, нету никакого, никакого это, зипа, или еще что-то. У нас ничего нет на То есть ни болтов, ничего. никаких расходников. То есть тын даже нету лампочек. То есть даже ни света, ничего, то есть машинист даже за свои деньги покупает лампочку, чтобы вернуть то есть оказалось, такие вещи 5 -го, 5 -го, очень недорогие не я не могу решить этот вопрос а семья, вы женаты? ну да дети? JUDY, сказать, нет, не, детей нет. Детей нет, детей нет uh -huh. uh, uh, но ну, тем не uh, но менее, 15 тысяч рублей это конечно не мужская зарплата нет, конечно, просто мы как привыкли пока еще работаем здесь а коллектив дружный? ну коллектив, слава богу, дружный, да а вот сказали бы оптимизация, сокращение, вот конкретно а, Вот ну, вашего... оптимизация. Я пришел в водоканал а, по, в службу КНС, канализационная станция. Там находилось в то время у нас было 12 человек слесарей, сварщики и то есть бригада была. Разбита была на две машины. То есть, мы ездили по разным объектам. Все у нас получалось, делали вовремя, все заявки. Потом проводили техническое обслуживание, вовремя все. Все было отлажено, все работало как часы. Сейчас, что могу сказать, у нас вот вчера, у нас сейчас одна машина, с осталось 4 человек, электрики один. То есть, сами понимаете, на одной машине, и объект у нас был э, всего 16, а сейчас у нас 33 объекта. То есть, это не просто объект, это станция, полная, полная станция, которая должна откачивать, перекачивать, автоматика, то есть и оборудование сложное, и большое, все. два человека это сделать, ну, никак, и на одном предприятии, не, на одном, как говорится, объекте, а надо их все объекты, то есть у нас часто заик поступает, Спасибо. мы не успеваем, естественно. Привет. Люди тонут, на нас ругаются, но мы ничего сделать не можем с этим. Вы сказали, что работать с 2002 года, да. а ТКС ТКС в 2003 году. Да, то есть вы застали те времена, когда ну да. это еще было муниципальное предприятие? Муниципальное, и мы делали монтажи сами. То есть у нас выполнялись работы. То есть, новое вставляли насосы, монтажи. Все это происходило в 2-3 дня. Сейчас мы не можем сделать монтаж и в течение двух месяцев, потому что нет трубы, клочка трубы, там еще что-то. Нет ничего нет. Нету сварщиков даже. То есть у нас в нашей бригаде нет ни одного У каждого дела всегда есть две стороны. Есть минусы, есть плюсы. За время существования тамбовских коммунальных систем частной компании в сфере. Ну, да. Что-то хорошее произошло на вашей памяти. Хорошее? Хорошее наверное, ничего не произошло. То есть то, что было отлажено в муниципалитете, лучше ничего не стало. То есть нового нет ничего. Абсолютно. И то есть раньше это решалось, допустим, нужен насос, это решалось в течение там, месяца, сейчас и два года не решается. То есть люди тонут, люди ругаются, насос не качает, насоса нет, насос купить нельзя. То есть это очень плохо. Я считаю. Спасибо.